Для многократного чемпиона мира Европы и Беларуси среди юниоров по тайландскому боксу Чингиза Алазова, к слову, племянника знаменитого кикбоксера Забита Самедова по прозвищу Маугли, спортивный клуб «Чинук» уже давно стал родным домом. Я уже как бы восемь лет в этом доме живу. И как бы это для меня самое главное. Тут все, кто тренируется в этом клубе, все родные тренера, как родители мои. Свой стиль жизни нашла здесь и Екатерина Верига. Оказалось, хрупкой девушке место в мире тайландского бокса не может быть. Но Катя сегодня победительница Кубка мира, а тренировки для нее в первую очередь тренировки духа. Понимаете, такой вот сильный дух, когда тебя бьют, тебе ничего не получается. Но ты все равно, понимаете, приходишь в раздевалку, там, грубо говоря, сливаешься слезами. И потом все равно приходишь на эту же самую тренировку опять получить. А потом у тебя все получается. Такой кайф, вы просто не представляете. Сема громкими титулами пока не обзавелся. Правда, наглядный пример, к чему стремится в жизни, у него все же есть. Его папа Александр Ковтик, знаменитый спортсмен, теперь добиться своих высот в спорте помогает новичкам. Для чего тренировки нужны Сёме, он точно знает. Для того, чтобы быть сильным и умным. Чингиза, Екатерину, Сему и еще около 400 человек объединил один клуб – Чинук. В Беларуси, где развивается чисто тайландский бокс и один из лучших в Европе. Здесь начинали знаменитые многократные чемпионы мира – Алексей Игнашов, Дмитрий Песецкий, Забит Самедов и многие другие. А сегодня клуб столкнулся с огромной проблемой. Уже с год мы оказались без зала. то место, в котором мы тренировались. Оно попало в здание под реконструкцию. Мы сейчас, мы сейчас без зала, да, мы, мы вынуждены вот размещать людей и пробовать как-то, чтобы не остановился процесс вот на природе, тренировать там в лагерях каких-то и так далее. Тренировки в лесу летом для воспитанников клуба стали спасением. Прерывать тренировочный процесс ни тренеры, ни сами ребята не хотят ни в какую. Какие тут неудобства? Ведь оттачивали свое мастерство в таких же условиях под руководством опытных наставников Ченука, сборной Чехии, Голландии и Польши. Сегодня чинок со стопроцентной уверенностью можно назвать универсальным клубом. Растить спортсменов высшего класса здесь продолжают и по сей день. Но и познакомиться с миром тайландского бокса на уровне любителя может каждый желающий. В физическом плане стать крепче, стать сильнее, укрепить дух, волю, характер, научиться контролировать свои эмоции прежде всего. Подход к каждому занимающемуся в клубе спортсмена универсальный. Здесь по особой методике тренируются дети и подростки. Отдельное внимание девушкам. Мы не рассматриваем возраст, не рассматриваем пол. У нас много женщин приходит, много девушек приходит. У каждого человека свои задачи. У кого-то решить проблемы с фигурой, скажем так, кому-то получить положительные эмоции, кому-то овладеть какими-то прием мединаборца, скажем, да, кому-то просто стать сильнее духовнее, да. Вот. Так вот мы стараемся расширить вот эти границы наши и оказать помощь в этом плане всем. Каждого приходящего в чинок здесь настраивают на борьбу не с противником, а прежде всего с самим собой и своими слабостями. Мы говорим, что вы все такие же, как и мы. Вы все бойцы. Мы вас считаем бойцом. Не важно где вы, кто-то на сцене выступает, кто-то на улице, кто-то в строю, кто-то в ринге. Неважно, вы все бойцы. Боец не тот, кто в ринге, а боец тот, кто обладает определенными бойцовскими качествами. Изо дня в день, кто борется со своими слабостями. Самый главный враг здесь, здесь, здесь и здесь. Противник в ринге – это лишь условное обозначение. Он такой же, он друг, он помогает. В сентябре в Чинуке начнется новый набор. Сегодня клуб продолжает искать себе новый дом. Ведь с приходом дождливой осени с тренировками на открытом воздухе придется закончить. Мы переживаем даже не за сборную Ченука, а переживаем именно вот за масштаб вот этих детей и подростков. Их много. И трениров. Каждый день мы встречаемся с людьми, мы ищем залы, пытаемся разговаривать с чиновниками, где-то просим. Чинук – это ветер, означающий начало весны, ветер перемен. Будем надеяться, что перемены в самом клубе к лучшему наступят совсем скоро.